Красота какая! Сколько машинок! Мы едем, едем, едем в далекие края. Да, кстати, Сережа, а куда мы едем? На природу, свежим воздухом дышать. Тебе что, воздуха не хватает? Слушай, а я про тебя анекдот придумал. Ехал Сережа на машине, забыл, как дышать, и остановился. А потом вспомнил и дальше поехал. Ха-ха-ха, правда смешно? Обхохочешься. А эти все что, с нами на природу едут? Эй, вы, природа не резиновая, и воздуха на всех не хватит. Хыш отсюда, мы первые. Сережа, поехали быстрее, а то нам места не хватит. Смотри, сколько бездельников нашим воздухом дышать едут. Хватит болтать. Слезай лучше оттуда, а то свалишься. А конфетку дашь? Слезай, говорю. Ладно, ладно, не кричи. О, а это что за хрюндель у тебя здесь болтается? Это не хрюндель, а пятачок. Мой талисман. А талисман это кто? Оберегает от неприятностей и всяких бед. Так, пятачок, пошли со мной, будешь моим талисманом. А я тебе конфетку дам. Ну а теперь учись, хрюндель, как Жорик конфеты зарабатывает. Сережа, а ты мне конфетки обещал? Держи свои конфетки. А пятачку? Он что, без сладкого меня от неприятностей защищать будет? А я не знал, что пятачок сладкое любит. Пятачок, может, и не любит. А вот Жорик обожает. Хрюндель, ты же не против с лучшим другом поделиться? Ну что, мы уже приехали? А сейчас приехали? Ура, на море приехали. Побежали купаться. Это не море, а озеро. И здесь коровки купаются. А где коровки? Что, утонули, что ли? Или плавки забыли и домой пошли? Ну, наконец-то приехали. А красотища какая! Сережа, а почему у нас дома освежитель воздуха так же не пахнет? Там же тоже ромашки нарисованы. Ладно, пойду с местными жителями познакомлюсь. Может, и сладенького чего раздобуду. Травка, травка, кустик, кустик. О, нога чья-то. Привет, Петя Петушок. Меня Жорик зовут. А у тебя случайно никаких сладостей нету? Да, петухи птицы опасные. С ними дружбу лучше не водить. У них и снега-то зимой не допросишься. Пойду-ка я отсюда по-добру, по-здорову. Так-так. А это кто у нас здесь весь шарик обслюнявил? Это улитка. Слушай, улитка, а у тебя в твоем домике нет случайно чего-нибудь сладенького для Жорика? Чего молчишь? Рот от соплей склеился. Интересно, я здесь найду кого-нибудь адекватного? А то так и с голоду помереть можно. Привет, ёжик. Я Жорик. Какие ты грибы красивые нашел. А что такой грустный? Рви да сматывайся. Я ничего не видел. Ну, если, конечно, конфетку дашь. А хочешь, я тебе за конфетку анекдот расскажу. Про тебя. Смешной. Ёжик бегает по полю и хохочет. Его спрашивают. Ёжик, ты чего смеешься? Травка письку щекотит. Ха-ха-ха, смешно, правда? А это что за курортник здесь на солнышке кайфует? Жорик, ты где столько конфет взял? Магазин ограбил? Сережа, здесь столько дивных обитателей. За анекдот готовы последние штаны с себя снять. Мне здесь нравится. Ну, отдыхай. Я тоже пойду на солнышке погреюсь.
что, лежишь? Балдеешь? А у Жорика, между прочим, конфеты закончились. Да-да-да. Какой-то щекастый обжорик все конфеты слопал. Друзья что, тоже не дают? Они тоже не дают. Бартер какой-то требует. Слушай, мне тут про секретный пруд рассказали. Там рыбы, видимо-невидимо. Пойдем наловим, а они мне конфет за это дадут. Жорик, во-первых, у нас удочек нет. А во-вторых, ну какой из тебя рыбак? Смех, да и только. Да между прочим, Жорик самый лучший рыбак в мире. Я столько рыбы поймал, тебе и не снилось. Не смеши мои ботинки. Если хоть одну поймаешь, я тебе целый килограмм конфет куплю. Ну смейся, смейся. Готовь конфеты. Удочку я сделал, червей тоже откопал. Во какие! Жирненькие, вкусненькие. Сейчас пойду и весь пруд выловлю. А то не верю, не верю. Тоже мне Станиславский нашелся. А вот и прудик сказочный. Сейчас вся рыба моя будет. Ловись, рыбка большая и маленькая. Нет, лучше большая. Что-то не клюет. Может, ее динамитом? Ага. Принесу Сереже форшмак, а он мне фантики вместо конфет. Да, плохая затея. Эй, рыбы, вы что, самые умные? И не таких ловили. Давайте клюйте быстрее. Ты где взял такую красавицу? Жорик еще никогда с рыбалки без рыбы не возвращался. А может, она еще и волшебная? По щучьему веленью, по моему хотенью. Ты что, издеваешься? Не забудь, с тебя еще килограмм конфет. Раз обещал, значит сделаю. Какая вкусняшка! Ну, Жорик, готовь свой животик. Сейчас такой шашлычок будем есть, пальчики оближешь. А запах какой! Сережа, теперь я понял. На природу не воздухом дышать приезжают, а шашлычком. Ну где шашлычок-то? Накладывайте быстрее, а то у меня уже в животике урчит. Боюсь, такого праздника даже мой животик не выдержит. Nom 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 n